Так, докладываю. Вопрос, который задавал. Камин абсолютно совместим с Алисой. Никаких этих Wi-Fi модулей дорогих не надо. Уже все есть. Smart Life прекрасно интегрируется в Алису в приложение. Все работает прекрасно. Алиса, включи камин. Алиса, выключи камин. Алиса, включи пар. Алиса, включи огонь. Алиса, выключи огонь. Алиса, выключи пар. Так что вот так все работает прекрасно.